Ребята, всем привет, с вами канал Life Modding. Я закончил очередной проект, это моддинг корпуса в стиле Final Fantasy 9. Делал я его для своего подписчика, надеюсь, вам понравится. Обязательно подписываемся на канал, ставим лайки, погнали! Так, ребята, давайте я расскажу немного об этой игре. Final Fantasy 9 это японская ролевая игра, разработанная в начале 2000-х для Sony PlayStation. Суть игры заключается в том, что игрок управляет несколькими героями, путешествия которых происходят в огромном игровом мире, исследует различные локации, взаимодействует с другими игровыми персонажами, действия которых происходят в основном в городах, подземельях, пещерах и многих других местах. А так как мой подписчик ярый фанат этой игры, он попросил сделать что-то похожее на диораму, на котором в дальнейшем могла бы присутствовать моделька его любимого персонажа, которого зовут Виви. Для этого мне пришлось обратиться к профессионалам. Модельку мне сделала девчонка, которая занимается лепкой из полимерной глины. Сделала она ее в кратчайшие сроки, за что ей отдельное спасибо. Далее я взял кусок фанеры, на котором лазером изобразил что-то похожее на имитацию камня, которую в дальнейшем раскрасил, придал ей более естественный вид, собрал все это в кучу, подсветил красной светодиодной лентой. Вышло, на мой взгляд, довольно-таки интересно. Ребята, как считаете вы? Напишите в комментариях. Так, не скажу, что данный мод был очень сложным, в то же время он был достаточно индивидуальным. Я максимально постарался воспроизвести в реальность антураж игры Final Fantasy 9, поэтому, ребята, обязательно подписываемся на канал, ставим лайки, ведь для вас это ничего не стоит, а для меня это будет огромной мотивацией, чтобы я и далее продолжал делать годные моды кейсов и радовать вас новыми роликами.